Мы говорили о стрессе, но не только он сказывается на организме. Возраст, экология, некачественное питание и малоподвижный образ жизни – все это не проходит без следа, в том числе для наших костей и суставов. Чаще всего суставы дают о себе знать после 40 лет. Но сейчас дегенеративные заболевания нередко наблюдаются и у молодых людей. По данным Всемирной организации здравоохранения, чаще всего поражаются самые крупные из периферических суставов – тазобедренный и коленный. Сегодня поговорим о дегенеративных заболеваниях и профилактике. И у нас в студии врач-ортопед-травматолог Виорел Витрила. Виорел, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте, здравствуйте. Добрый день. Скажите, пожалуйста, что же такое дегенеративные заболевания? Ну, когда мы говорим о дегенеративных заболеваниях суставов, мы сразу подразумеваем остеоартроз или артроз. И понятно по самому слову, что это поражается суставы. И, как правило, как вы уже отметили, поражается чаще всего вот это тазобедренный, коленный сустав. Но, в принципе, этой патологии подвержены все суставы, которые есть в нашем организме. Но они делятся на какие-то виды? Да, есть большие суставы, средние и маленькие суставы. Понятно, маленькие суставы – это суставы пальцев, стопы, большие имеется в виду тазобедренные, коленные, голеностопные, локтевые и так далее. Виорел, поражение происходит не только хрящевой ткани, но и костной ткани, да? То есть это комбинированное поражение? Совершенно верно, это комбинированное поражение, но процесс начинается с поражения хрящевой ткани. Отсюда начинается сам весь патологический процесс. Потом он постепенно переходит на все ближайшие околосуставные ткани, на костную систему и так далее. Деформируются суставы, деформируется конечность, нарушается статика, нарушается походка и так далее. А какие самые частые причины, которые приводят к поражению хрящевой ткани? Ну, банальные биологические процессы, которые происходят во всем организме, процессы старения, которые мы видим не только на лице, на появлении седых волос и так далее, но они происходят во всех организмах, в том числе и в суставах. Ну а также есть так называемые, это первичные остеоартроз. Есть вторичный остеоартроз тогда, когда мы знаем именно по какой причине произошло это поражение. Либо это травма, либо это какое-то другое заболевание, может быть аутоиммунные заболевания, могут быть разные наследственные дисплазии суставов и так далее. Давайте же перечислим основные симптомы заболеваний суставов. Основной симптом – это боль. То есть больные обращаются с болями, которые при легких стадиях они бывают при нагрузках, в покое их нету. При тяжелых стадиях они уже появляются и в покое, и в ночное время, при отдыхе тоже есть эти боли. Ну и затем уже ограничение движений, появление деформации суставов, нарушение оси конечности и так далее. Ну, а вот ко мне, как к специалисту-стоматологу, часто обращаются на жалобы, что хрустит височно-челюстной сустав. То есть боли нет, но пациента раздражает сам хруст. Довольно большая патология. Сейчас в последнее время ею начали заниматься, из-за чего это возникает. Я так понял, из-за неправильного прикуса, из-за неправильного роста зубов и так далее, и так далее. То есть, опять-таки, нарушается, в принципе, биомеханика этого сустава, поэтому возникают какие-то Но это не боли. обязательно должно иметь место дегенеративные изменения, согласитесь? Нет, имеет. И имеет место, потому что есть какое-то нарушение биомеханики, так называемое. То есть, если мы говорим о каком-то механизме, это обычная механика, то у человека это биомеханика. То есть, опять-таки, нарушается эта биомеханика, нарушается правильное соотношение сил, которые влияют на этот сустав, и поэтому возникает, впоследствии нарушается хрящ, и потом уже по цепочке уже нарушается все остальное. Какие категории людей подвержены появлению вот такого рода изменениям? То есть существуют группы риска? Ну, мы все, в принципе, подвержены по поражениям суставов. Вы только что отметили, что после 40 лет все это дело начинается. И чем дальше, тем чаще, к сожалению, эти вещи возникают. Другой вопрос, мы что с ними делаем? Мы помогаем им дальше развиваться или как-то мы их приостанавливаем? Понятно, что если человек это повышенная масса тела, он и рассчитан на 70-80 килограмм, а у него 150 килограмм, и вся эта масса давит на сустав, который не рассчитан на эти нагрузки, понятно, что у него быстрее произойдут эти изменения, которые есть. Или человека физического труда, опять-таки, когда идет перенагрузка суставов, тоже понятно, что происходит повреждение вот этого сустава.
А Ну как и врач уже, и уже определяет? травмы, которые есть, там спортивные травмы, банальные, бытовые травмы и так далее. Переломы, разные переломы, внутрисуставные переломы, околосуставные переломы. Исход лечения, скажем так, этих повреждений, как оно лечилось и как это произошло. Ну а как же врач определяет состояние суставов? Ты, наверное, имеешь в виду диагностику. Диагностика, как нас учили еще в медуниверситете, мы начинаем с опроса пациента. И в зависимости от того, какие жалобы пациент предъявляет, ну, это опять-таки жалобы, когда возникают эти жалобы, что предшествовало, это с чем связывает человек появление тех или иных симптомов в суставе, уже какое-то представление мы имеем. И потом уже начинается инструментальное обследование. Банально, с чего надо начинать, это начинается с рентгенографии суставов, стандартных проекций, где уже видно, есть изменения, или это начальные изменения, или это более выраженные изменения. Ну и потом, если этого не хватает, то уже идет другие уже типы обследования по своей сложности. То есть и магнитный резонанс, и компьютерная Совершенно томография и верно. так далее, Да, сцинтиграфия и так далее. Да, да, да. Часто пациенты обращаются с тем, что ноют суставы. Вот он пришел с работы, начинает ныть, допустим, тазобедренный сустав. Причем некоторые связывают это с метеоусловиями. Ну, совершенно верно. То есть больные с остеоартрозом, они метеозависимые. То есть из-за изменения Давление в атмосфере. давления в атмосфере появляются те или иные симптомы в суставах. Потом, опять-таки, нужно сравнивать, какой профессией человек, чем он занимался. Ну, то есть, если появилась вот такая жалоба, то есть, что ноют суставы, то это о чем-то говорит, это какой-то первый, может быть, первым сигналом, да? Может быть, каким-то первым сигналом. То есть нужно смотреть, из-за чего это происходит. Просто если человек перетрудился банально, это одно. Если это возникает более периодичных ситуаций, то даже нужно смотреть, из-за чего это возникло. Но опять-таки обратитесь к врачу, он поможет разобраться в своих И это правильно, чувствах. кстати. Верил, а что предлагает современная медицина для лечения поражения суставов? Ну, перед лечением нужно говорить, что нужно бороться, как вы сказали, с гиподинамией, с повышенной массой тела и так далее, и так далее. То есть то, что нам неоднократно по всем каналам телевизионным говорят, что нужно двигаться, нужно правильно питаться, вот это нужно все соблюдать. Это уже дает какой-то эффект. То есть сами пациенты, которые обращались к нам, скажем так, молодого возраста, с какими-то симптомами, с какими-то болями суставов, какими-то изменениями, но которые были повышенной массы тела, и потом они собрались и сбросили энное количество килограммов, то есть они приходят и сами говорят, что им стало легче. То есть это уже какой-то говорит о каком-то лечении. Ну и потом уже, если мы выявили причину этого, если идет банальный первичный остеоартроз возрастной, то начинается с медикаментозной терапии. Это противовоспалительные препараты. Как правило, можно использовать физиокинетотерапию. Опять-таки, специальные средства для улучшения ходьбы. Это, как правило, трость, либо костыль, может быть, бальное лечение и так далее. То есть начинается с противовоспалительной терапии и улучшения микроциркуляции сустава, то есть улучшение кровообращения сустава и организованные движения в суставе. А в каких случаях уже необходимо проводить протезирование, уже более сложное оперативное вмешательство? Ну, не начинается прямо сразу протезирование сустава. Есть и другие методы лечения. То есть, если у нас уже не помогает консервативно, нужно переходить к хирургическому методу лечения. Но, опять-таки, нужно выяснять, из-за чего возникло это. Если есть какая-то деформация врожденная, можно это изменить на ранних этапах. Опять-таки, можно это изменить не эндопротезированием, а различными реконструктивными операциями на костях, скажем так. Если это уже более поздние стадии или тоже более выраженный остеоартроз, тогда да, уже применяется эндопротезирование суставов. И там уже есть разные эндопротезы, тотальные, частичные и так далее. Тазобедренного, коленного сустава. Но опять же, все равно для этого нужен специалист, который принимает решение, да, о необходимости именно данного вида лечения. Хорошо, Верил, а как сохранить все-таки молодость суставов? Какие меры профилактики
нам следует? Ну, помимо того, что вы говорили, это образ жизни, это правильное питание, это занятие спортом. Есть ли какие-то еще, может быть, Физической культуры, секреты скажем у врачей, ортопедов, травматологов? Да вы, в принципе, все назвали. А уже как мы будем исполнять, это уже дело здоровья каждого человека в его руках. То есть как он будет, как он будет использовать свое тело, так оно и будет ему служить. Перефразируем знаменитое изречение, скажем, что наши суставы в наших же руках. В наших же руках, совершенно верно. Если уже заниматься спортом, то нужно заниматься спортом правильно. Кирилл, спасибо огромное. Вы предоставили нам очень важную и полезную информацию. И я надеюсь, что наши телезрители, они поняли ее и обратят внимание при появлении первых симптомов, потому что суставы все-таки очень важны для нашего организма. Не стоит терпеть боль и тем более заниматься самолечением. При наличии неприятных ощущений, признаков воспаления, тугоподвижности суставов следует обратиться за помощью к опытному врачу.